Из провинциального города в Санкт-Петербург стало делом обычным, ибо выдалось время разлук, ловит души дорога, раскинув нечастые сети, расставание неизбежно. Что ж, давай помолчим, для бессмысленных разговоров нет особых причин. Придорожный фонарь тусклой аурой небо наметит, надзирая за беглым потоком с вершины столба. На исправных наушниках пробивается шуба дуба дуба, в недрах кресла тоскует в тисках несогласное тело. Впереди видна даль, пока еще не светла. Еле слышно шоркает дождевая метла, ночь вступает в права, ей сражаться со мной надоело. Время медленно, медленно вдоль расстояний течет, я под утро скользну сквозь размытое дремой плечо, просочусь за стекло на обочину вечной дороги мертвой веткой, вскопаю заросшей травою овраг, посажу свежий крест, положу к нему свежий пятак и на место вернусь, как неспящий солдат по тревоге. В пункте А не родная, не принятое в пункте Б. Так ли было записано в оцифрованной нынче судьбе? Время место сместилось, подправленное демиургом. Не на старте меня, не на финише, вовсе нет. Вот и стану бродить свои 40 пустынных лет по маршруту между провинциальным городом и Санкт-Петербургом.